Добрый вечер. В эфире региональные вести. В студии Лариса Шамаева. И в начале о главных темах. Исполнение мечты и долга. Аэропорт Грозного принял первый рейс с паломниками из Саудовской Аравии. Каникулы с пользой. Каждый ребенок сможет раскрыть свои таланты и попробовать что-то новое. В детско-юношеском центре открылась летняя школа «Шаг вперед». Амброзия в зоне поражения. 1 килограмм данного растения в высушенном виде может занимать до тонны влаги из почвы. Город очищают от опасного растения. Какие меры принимают власти, смотрите в нашем выпуске. В районе Ореховского направления в северо-западной части населенного пункта Работино бойцами батальона «Восток» Ахмат Минобороны была обнаружена попытка противника осуществить переброску боеприпасов и личного состава к укрепленному опорному пункту. Об этом в своем телеграм-канале сообщил Рамзан Кадыров. Для выполнения этой задачи враг задействовал наземную дистанционно управляемую платформу, импровизированную тележку, начиненную боеприпасами. Благодаря оперативной передаче данных и слаженным действиям вражеская техника выведена из строя точным ударом, а затем полностью уничтожена. Личный состав противника, сопровождающий технику, ликвидирован. В Грозно из Саудовской Аравии вернулись первые паломники, выполнившие один из 5 столпов ислама – хадж. В аэропорту их встречали родные и близкие, в их числе сотрудник нашего телеканала Магомед Сулейманов. Искренне поздравляем паломников с завершением хаджа, и пусть он будет принят Всевышним. Далк обалдел. Ну а как встречали вернувшихся из священных земель, расскажет Рамзан Абуев. Чтением зикра встречают первых паломников многочисленные родственники. Целыми семьями люди собрались в Грозненском аэропорту с зелеными флагами и букетами цветов. И вот первые паломники выходят из зоны таможенного контроля. Счастливые, полные эмоций и незабываемых впечатлений. Совершение паломничества в долг недопустимо. Сумма поездки для некоторых неподъемная. Поэтому для этих 200 верующих, совершавших хадж впервые, все расходы взял на себя региональный общественный фонд имени Героя России Ахмада Хаджи Кадырова. Паломничество в Мекку – важнейшее событие в жизни мусульманина. Alhamdulillah deelken geeten boeken zo je met geschetsen sila dol hajda etto gelerna kay etto binaga wa noqchi republik mexda Россия турпол xo Кадыров Ахмад Хаджи Рамзан хажу tun saagitsa tun commerce kuksa tu sila met geschetsa dar wa alhamdulillah jodik di lila li badik dich Макка медината wa noqchi qam wa noqchi moq wa pacha do ani unaшлоча хаж бел шек дол хадах кидокой. В числе паломников руководитель операторской службы нашего телеканала Магомед Сулейманов. Его встречают члены семьи, родственники и коллектив Вайнаха. В этом году 3500 мусульманам республики посчастливилось побывать в Мекке, чтобы исполнить один из 5 столпов ислама. Хадж включает в себя обход Каабы, бег между холмами Сафа и Марва, стояние на горе Арафат до захода солнца. Возвращение с хаджа – кульминация многолетних стремлений, молитве и подготовки. Это символ веры, стойкости и преданности. Каждый паломник привозит с собой бесценный духовный опыт, который будет служить источником вдохновения. Рамзан Абуев, Мусар Хаджиев, Вести, Чеченская республика.
Региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова продолжает помогать тысячи жителям в условиях блокады. Благотворительная организация провела очередную гуманитарную акцию в секторе Газа. Нуждающимся раздали продовольствие, сиротам и их родным оказали финансовую помощь. В условиях продолжающейся гуманитарной катастрофы фонд оказывает необходимую поддержку тем, кто особенно в этом нуждается. Доставляются продукты первой необходимости, а также на регулярной основе оказывается материальная поддержка. Жители сектора Газа выразили большую благодарность главе региона Рамзану Кадырову, президенту фонда Аймане Несиевне и всему чеченскому народу за неравнодушие и заботу в это сложное время. В Грозном проходит праздничное мероприятие ко Дню России. На главном бульваре столицы прошел вечер, который собрал творческие коллективы региона и почетных гостей. Яркой особенностью праздника стали выступления на чеченском языке. Это не просто дань уважения традициям, а живое свидетельство того, как многонациональная Россия бережно сохраняет культурное наследие каждого народа. Как же это было в сюжете Лимды Жамалдиновой? Вечер на бульваре Махмуда Эсамбаева сегодня начался не в привычном ритме. Его наполнили живое звучание народных мелодий и проникновенные стихи на родном языке. Вот так здесь празднуют День России. Звучат литературные произведения о любви к своей земле, уважении к старшим и важности сохранения традиций. Все они исключительно на чеченском языке. Музыкальные выступления дополняют общее настроение. Разного возраста, поэты, писатели и журналисты, а также и студенты собрались вместе, чтобы отметить праздник, пообщаться и просто приятно провести время. Мы в одно время жили в нашей республике и в этой стране, которая только за упоминание Аллаха мог быть подвергнут репрессиям человек или весь народ. Сегодня мы живем в стране, в которой президент страны говорит, что Россия – друг ислама. Это милость Всевышнего. Нам надо этим дорожить, поэтому праздник День России – это праздник и чеченцев. И мы хотим, чтобы наша молодежь и вообще молодые люди страны научились вместе строить, развивать и защищать страну. Организовали мероприятие Министерства Чеченской Республики по национальной политике, внешним связям, печати и информации, Союз писателей региона и Чеченский государственный педагогический университет. Благодаря их совместной работе вечер прошел на славу и стал примером сохранения культурных традиций и укрепления межнационального диалога. Лимда Джамалдинова, Алисхан Кацулов, Магомед Тутаков, Вести, Чеченская Республика. Также в Грозном в рамках празднования Дня России прошел флешмоб «Российский триколор». В нем приняли участие активисты молодежных организаций, которые развернули полотно с изображением российского флага. Как это все происходило в нашем следующем сюжете? Мэрия города Грозного организовала праздничные мероприятия, приуроченные ко Дню России на бульваре имени Махмуда Эсамбаева. Подобные акции проводятся в республике регулярно, укрепляя чувство единства и патриотизма среди жителей. Данное мероприятие у нас проводится ежегодно, это уже второй год проходит и становится традицией своего рода. Центральным событием стало разворачивание гигантского триколора 10 метров в длину и 4 в ширину. Активисты бережно держали полотно, создавая впечатляющую композицию, которая привлекла внимание многочисленных прохожих. В акции раздачи флажков и разворачивания большого флага участвовало несколько школьных ячеек юных кадыровцев в количестве более 30 участников. Особое внимание уделили акции по раздаче флажков. Их юные волонтеры с искренней гордостью вручали прохожим. Для школьников это стало символом любви к родине. Их горящие глаза говорили сами за себя. Такой опыт им запомнится на всю жизнь. Я был сегодня очень рад участвовать в этом мероприятии и планирую участвовать здесь каждый год. Праздничную атмосферу разделили и гости столицы Чеченской Республики, которые были особенно рады и впечатлены теплым приемом и высоким уровнем организации государственному празднику. Подобные мероприятия объединяют людей из всех уголков России общим чувством гордости за свое отечество. Самая большая страна в мире, по сути, и поэтому мы должны ее ценить, хранить и уважать. Хоть официальная часть акции завершилась, флажки все унесли с собой, как напоминание о том, что патриотизм не дата в календаре, а ежедневное чувство в сердце каждого гражданина. Рабиат Гайтиева, Джабраил Хаджиев, Магомед Бараханов. Вести, Чеченская Республика.
В избирательной комиссии республики подвели итоги ежегодного конкурса «Выбор глазами детей». Более 100 учащихся со всей республики демонстрировали их понимание избирательного процесса и гражданской ответственности. Работы были представлены в 3 возрастных категориях, а победители получили образовательные подарки. Медина Мударова подробнее. «Выборы глазами детей» – это республиканский конкурс рисунков и плакатов, который организовала избирательная комиссия Чеченской Республики. Участие приняли более 150 учащихся общеобразовательных школ и воспитанников художественных учреждений региона. Среди них были отобраны 14 человек. Всего 3 номинации. Конкурс направлен на правовое воспитание молодого поколения. Цель нашего конкурса – это, конечно же, развить в школьниках, именно в детях, которые еще не достигли 18 лет, которые еще не обладают активным правом выбора, чтобы у них было какое-то самосознание, они понимали, что вообще в нашей стране проходят выборы, что в них нужно принимать участие, насколько это важно. И вот посредством творчества они передают. И таким же образом у нас есть, они привлекают своих родителей, руководителей. Таким образом наше влияние, оно, конечно же, растет не только на детей, но и на их родителей. Награждение состоялось в офисе избиркома Чеченской Республики. Победителям и призерам вручили дипломы и щедрые памятные подарки. Это и телефоны, часы, колонки, набор красок для творчества, а также денежное поощрение. Первое место в номинации «Учащиеся 8-11 классов» заняла Камила Бахаева. Ученица Илсхан-Юртовской школы участвует в конкурсе уже 3-й год подряд. Ее задача состояла в том, чтобы отразить тему выборов без агитации за конкретных кандидатов и партий. Девушка подошла к заданию оригинально. Сам факт того, что ты победил, есть мотивация идти дальше, стараться и рисовать еще лучше. Этот год был очень плодотворным для меня, потому что я участвовала в конкурсе «Избирательное право». Это был очень сложный конкурс, тоже республиканский. Там было много других регионов. И мы в этом году выиграли. У нас была команда из 5 девочек. Мы выиграли. Я хотела изобразить нас, потому что эти 2 конкурса связаны. Я рисовала этот рисунок 3 дня. Жюри оценивало оригинальность и качество исполнения. Стоит отметить, что была и номинация «Приз зрительских симпатий». Голосование прошло в телеграм-канале избиркома. В нем приняли участие более 3500 пользователей. Наибольшее количество голосов набрали 5 работ, их авторов также наградили. Следующий конкурс стартует ровно через год. Он проводится уже более 10 лет и продолжает объединять творческую молодежь Чеченской Республики, способствуя развитию их творческих способностей. Медина Мударова, Ислам Ибрагимов, Вести, Чеченская Республика. В столице стартовала уникальная образовательная инициатива «Летняя школа кружков. Шаг вперед». Проект направлен на раскрытие талантов школьников и поддержку их интересов в науке, творчестве и технологиях. Это пространство для новых знаний и вдохновения. Как будет проходить обучение, какие возможности получат ребята, расскажет наш корреспондент. Национальный чеченский танец задал красивый тон мероприятию. В детско-юношеском центре города Грозного торжественно открылась летняя школа «Шаг вперед». Это не просто пространство для отдыха, но и место, где создана атмосфера детства с песнями, стихами, играми и яркими эмоциями. Для юных участников подготовили насыщенную программу. Звучат веселые голоса, искренние аплодисменты и радость встречи. Школа будет функционировать с 11 июня по 5 августа. За этот период мы планируем охватить 3 смены. То есть один ребенок за этот период может походить на 3 разных кружка. Мы уже записали больше 250 детей. В данное время работает 11 педагогов. Впервые в летнюю школу пришли Асхаб и Амина Абдулаевы. Ребятам здесь уже очень нравится. В их глазах восторг и интерес. Я очень люблю рисовать, поэтому пришла сюда, чтобы научиться еще большему и провести с пользой летних каникул. Я очень люблю шахматы, и поэтому я пришел сюда. Надеюсь, здесь весело пройду 10 летние свои каникулы. В этом году к программе присоединились и палестинские дети, вынужденные переселенцы, приехавшие в регион в связи с военными действиями на родине. Здесь для них индивидуальный подход и комфортные условия. Мне очень нравится в Грозном. Мне живут в Грозном. Это Чечня очень красиво, и я очень люблю вот это город. И я пришла тут сегодня, потому что я буду учить рисовать. Занятия проходят в живом формате. Это помогает детям развить творческое мышление, коммуникативные навыки и интеллект.
Здесь работают 11 кружков: рисование, музыкальное творчество, хореография, театр, английский и чеченский языки, основы ислама, подготовка к школе и другие. Занятия проводят опытные педагоги в теплой и дружелюбной атмосфере. Каждый ребенок сможет раскрыть свои таланты и попробовать что-то новое. Подобные летние школы работают и в других учреждениях дополнительного образования Чеченской Республики. Все больше детей получают возможность провести лето интересно и с пользой, потому что детство должно быть мирным, ярким и счастливым. Лимда Джамалдинова, Джабраил Хаджиев, Ахмед Хизриев, Вести, Чеченская Республика. В республике активно борются с опасным сорняком амброзии. Это растение не только вредит сельскому хозяйству, но и вызывает сильную аллергию у людей. Специалисты проводят обработку территорий, чтобы минимизировать ее распространение. Как проходит борьба с аллергеном, узнаем у Магомеда Азиева. В Грозном ведутся активные работы по устранению амброзии. Хотя существуют разные методы борьбы с опасным карантинным сорняком, скашивание считается наиболее эффективным в границах населенного пункта. Она имеет высокую способность к отрастанию после ликвидации. Корневая система уходит до глубины до 7 метров и рост до 1,5 метра вырастает. Один куст способен дать до 40 тысяч семян. Семена его жизнеспособны до 7 лет. Она может пролежать в грунте и произрасти в благоприятных условиях. Амброзия полоничная вызывает аллергические заболевания, такие как сыпь, жжение глаз, зуд и также аллергические заболевания. Поэтому ее нужно выдергивать, скашивать, уничтожать, сжигать. По инициативе Кавказского межрегионального управления Россельхознадзора правительство утвердило комплексный план мероприятий по локализации и ликвидации сорняка. В рамках программы уже созданы оперативные штабы в районах. Несмотря на свое красивое название, амброзия представляет серьезную угрозу как для местных экосистем, так и для людей, чувствительных к ее пыльце. В связи с этим Совет Безопасности курирует данный вопрос в части экологической безопасности. Мощь корневой системы амброзии настолько высока, что 1 килограмм данного растения в высушенном виде может занимать до тонны влаги из почвы, что негативно сказывается на сельскохозяйственных угодьях, а также несет огромный вред урожаю. Пыльца растения является причиной возникновения аллергических заболеваний. Организовано сотрудничество с Минздравом, статистика которого подтверждает актуальность данной темы. В 2024 году зафиксировано свыше 500 обращений пациентов с аллергическими реакциями на данный сорняк. Если пациент уже имеет сенсибилизацию, мы уже на фоне жалоб можем установить этот диагноз. То есть сезонные проявления, особенно август-сентябрь, когда идет активная поллинация, чихание, насморк, сопли. Какой сезон у пациента это наблюдается? Есть ли у него сопутствующее затрудненное дыхание, свистящие хрипы? То есть мы суммируем эти клинические симптомы, выставляем диагноз и уже планово назначаем аллергологическое обследование либо через кровь серологическим методом, либо кожное тестирование вне сезона цветения и приглашаем их на проведение уже патогенетической терапии, аллерген-специфической иммунотерапии. В Грозном планируется обследовать почти 900 гектаров земли для выявления амброзии. В прошлом году ее обнаружили на 400 гектарах. И на этих территориях, согласно законодательству, установлены карантинные фитосанитарные зоны. Владельцам и арендаторам участков направлены рекомендации по ее ликвидации. Магомед Азиев, Алисхан Кацулов, Магомед Тутаков. Вести, Чеченская Республика. На этом у меня все. Еще больше новостей вы можете узнать на наших аккаунтах в социальных сетях и в приложении «Смотрим». С вами была Лариса Шамаева, и до новых встреч в эфире.